Я бежала, прям сломя голову, побежала на самый верхний этаж, чтобы связь была хорошая. Привет! Сейчас мы, как я говорила, встречаемся с доктором Саймоном. Самая долгожданная встреча, и я знаю, что огромное количество людей хотят задать в большей степени вопросы доктору напрямую, потому что, ребят, специалист настолько высокого уровня, что вы знаете, я страдала сама, у меня были такие проблемы, у меня была такая асимметрия, то, что делают наши доктора. Я хочу, чтобы каждый из вас сегодня послушал, чтобы каждый из вас привел свою подругу, шерьте, отправляйте этот эфир как можно большему количеству людей. Я хочу, чтобы вы не от меня услышали, а из первых уст услышали, что происходит с лицами, когда делают те или иные манипуляции неправильно, как делают наши российские косметологи. И я не говорю сейчас все, но в большей степени, которые делают такие вещи, которые портят навсегда мимику, делают асимметрию и вызывают такие последствия потом с возрастом, что девчонки просто теряют свои лица. По-другому сказать не могу. Hey, darling, so I'm going to add you right now. House. I'm so excited. Все отправляйте своим знакомым. Hi, darling. Hi, how are Are you? you in the It's the office at I this came to the point? office. We are starting to see patients starting tomorrow, actually. So yeah, I we're back in the see. office. Oh my God, I thought you're gonna be in the house. Всем Yes. привет. Say привет. Привет, привет. Yeah, привет. Guys, let me just say what I just was saying in Russian. Maybe as many others over there, all over the world, people are going to see cosmetologists today. And you know, this industry is huge, but what they're doing is they're giving you the wrong treatments in a way that they do this injections with hyaluronic acid to your face incorrectly. So within time, your face is deforming. You're losing the right proportion and symmetrics, and also at the same time your volume of the face, because it's like each time you need more and more and more, brings you to the stage where you have to inject even more. So you don't really keep the same beautiful face as many people are. I actually was one of them, and you fixed me, thanks a lot. So, and that's why today I would love to talk to you, and so you can actually tell us what the girls could do and what cannot. And you know, everybody's dreaming just to see you and your be touched by your hands. Thank you so much. It's so wonderful, first of all, to be here, to be able to talk to so many people in Russia, in Moscow, and all the other areas in across the world. And so unfortunately, I'll be doing everything in English, so your audience hopefully can understand. And also, if they have any questions, they can say it in Russian, and you will translate for me. I will So translate most everything. importantly, as everybody knows, we met probably like 6, 7 years ago when Victoria, and I'm going to only tell you things that she will allow me to say, of course. These are the things that she has already been very, very open about it, so I'm not telling you any secrets. When she came in, she had already done some injections in her face that had made her face asymmetrical and also more puffy than she needed to be. Obviously, she's a gorgeous woman, but she had they had done some treatments to her face that had made it very swollen and asymmetrical. So my job was to kind of like put it back together and make it more symmetrical and bring out that classical beauty. And it's very common. I see this a lot in people who come to my office that they have done treatments before, but they end up looking not as good as they should. So whether you have a virgin face, you haven't done anything before, or or you've done treatments and you need to correct it, it is very important to understand symmetry, balance. And as you know, my background was in sculpting, so I understood symmetry and balance to begin with. And it is always a huge pleasure. And I think everybody has beauty inside of them. If you can bring it out and allow that to flourish and show itself, that's my job. And I love to do that for anyone who's interested. Let me translate it. Когда я пришла к доктору Саймону, ну, как я уже сказала, то есть у меня лицо было немножко, во-первых, асимметричное, и были объемы там, где они не должны быть.
И, в принципе, вот эта проблема в большинстве случаев, когда ты приходишь что-то колоть, и я уже рассказывала, за что на меня Шишкова обиделась, когда вот такое становится лицо. И я не про то, чтобы обидеть, а про то, что делают это пахоруки, те, которым нужно просто оторвать эти руки, косметологи. И по первой профессии доктор Саймон – скульптор. То есть он видит симметрию, он видит пропорции лица, понимаете? И те материалы, с которыми он работает, позволяют как раз-таки не давать вот эти вот ужасные объемы, которые не нужны женщинам, либо, как говорится, исправить те проблемы, которые уже есть. Can you put your camera a little bit down? Just yes. Yeah, like this. Yeah. Otherwise, it's just perfect. Just in my face. So, I have a lot of questions. By the way, I did the screenshot. Angelina! I did the screenshots and thousands of questions, because I left a little window so they can ask questions there. And so I went through the questions, and first question, if you can fix when it's asymmetric. And yes, of course. This is it. So a lot of times you see people who have so first of all, I'm going to share a secret with you that a lot of your viewers may not know. If you sleep on one side of your face for many years, if you only sleep on one side of the bed, over the years, your face becomes asymmetrical. So the side that you sleep on starts to become asymmetrical. So wow. So 80% of patients that I see, I can just look at them and say, you sleep on the right side or the left side of the bed. So you got to be very careful to change the side of your bed that you sleep on. We tend to sleep, if you have a partner, you tend to sleep away from them on the other side. And if you don't, you always go to the edge of the bed anyways. So be very mindful of that. Wow, that's so cool. Wait, let me just translate it. А доктор Саймон говорит, я, кстати, не знала такой вещи, но я знаю, что я сплю по-своему, у меня есть свои фишки, что если ты спишь все время на одной стороне лица, у тебя появляется асимметрия годами, когда ты спишь на одной стороне лица. И you know that I sleep on my back because of my face. And also, you know, when I sleep, my pillow is on my ear. Like, I never put the pillow here. So I always put it like on my ear, make sure if I'm on the side, so make sure it doesn't really touch my face, because I control myself how I sleep. Did you know that? This is how you end up being so beautiful. Most people can't control how they sleep, so they tend to sleep on their face or on their side. So it's very important if you do that to change the side of your bed, go to different sides so that your face doesn't completely become smooshed as the time goes by. Он рекомендует, что когда вы спите, девочки, чтобы не было асимметрии, нужно спать на разных сторонах лица, поэтому даже если вы спите со своим мужем, то старайтесь меняться сторонами хотя бы иногда, потому что когда вы спите, ну, представьте, ваш муж на этой стороне спит, вы на этой, вы все время будете спать большую часть на правой стороне. That's so interesting, I didn't know that, that's interesting. Yes. Я сплю все время, у меня есть свой, я потом расскажу, как я сплю, это отдельная история, не будем сейчас у него отнимать времени. Окей. Also about, let's speak about the treatments. Angelina! I wanted to bring my phone because I have a lot of Angelina! Yeah. You know, she's growing up. She's been so Oh my God. So she's now. 9 now, right? How is she? Yeah, she's 8 now. Eight, yes. Yes, oh my God. I remember like when I was playing in Peninsula. I was, okay. She was friend number 4. So when people do, obviously one of the things that I love to do is to do people's cheekbones, because as you can see, your cheekbones are gorgeous. And if you can make him lift up a little bit and make him more chiseled, you end up with more symmetrical and more dimension, more nicer dimension on your face. And that's right. This is what I love to do, to just lift the cheeks up and pull them back. And one of the things that I see some people who first start to do this, doctors or nurses who practitioners who start to do this, they put too much in the face in here, or they put too much here, so the face ends up being even more cheeky and older looking, as opposed to youthful and nicer looking. So this is very important to pay attention to this, that you don't put fillers all over the face and just make it look like a balloon. Exactly. That's what happened. I actually mentioned one girl. Maybe I was wrong. I was wrong to mentioning her name because she's a model. And I say, like, look, this girl, she's 27. And she did exactly what I did. She was beautiful, stunning girl. At one point, I see her, she's being like this. So they're putting the injections over here. As you say, she looks like a balloon, как шарик. And I just mentioned that, you know, she looks swollen. She
wrote back on Instagram, messaged, trying to like insult me. I did not insult her. I just say, guys, girls, be careful, don't do that, because I did that at one point. And now she looks older, and then it's gonna, you know, make it look even worse. And let me just translate it. Я, вот он говорит как раз, вот когда Алена обиделась, что я сказала, я, конечно, неправильно сделала, что назвала имя, но он говорит, когда сюда, многие делают скулы вот сюда, и что происходит? Лицо становится как мячик, как шарик. Вот сюда, и вот эта часть, когда ставишь инъекции, отяжеляет лицо. Он говорит, каким образом мы исправляли мою проблему, когда у меня была асимметрия. У меня и так скулы очень высокие. Но когда ты ставишь вот сюда линию, да, которая делает ее, выпрямляет, распрямляет, позволяет твоим формам вернуться обратно. И как раз-таки это его фишка, что он ставит вот в эту часть... Well, this is not hyaluronic acid, right? What you're doing here? Because... No, I use a combination of... what we call NuStem, which is a combination of calcium and hyaluronic mm-hmm. acid. So it becomes a lot more similar to your bone. And when we did it for you, how many years ago was it that? It lasts, that was like 7 to 10 years. Four, so it's no, very 4 years, lasting. I think, 4 years. So, but for most people tell me that it lasts many, many years. So it doesn't matter. It's not like hyaluronic acid that we have to do every year. This lasts a long time. You can just do it once or twice in your, every few years and then just maintain it for a long time. And that's the huge advantage of it. It's very long-lasting, so you don't have to fly to Los Angeles every year, to every 6 months to see me. It's a very long-lasting right. result. And since we did, I haven't touched my face once, and I would never let anyone to touch my face anymore, because I can see that now it looks symmetric, and it looks like it was like this. And it was, the cheek was like this, and the nose was like down there. It was horrible, you know, because I had lines. So that was the also question. How, like, let me show you a girl. Let's see this girl over here. Look at her lines. I don't want you to get hate messages from them. Well, this is actually somebody who asked for it. Okay, so yeah. So this is, if you want to take care of these nasolabial lines, the best way is to not to treat this alone, because one of the things that people do is that they start treating this area and it starts to look like this, it sticks out. And that's when you, that's what you shouldn't do. You look like a chipmunk. How do you say chipmunk in Russian? that's a good question. как бульдог. No, бульдог is, that's not chipmunk, but who knows how to say chipmunk in Russian? That would be the same. No, same look. So that's a bad look. So you don't want to put fillers here. I like to put the fillers in the cheeks to lift them up this way. And that, if you do that, which is what has happened, your face has calmed down. I lift it up. Also, in that girl that you just showed, she's obviously beautiful. She has beautiful lips, beautiful features. If you open up her eyes, so what I do is that I lift her eyes, make it more like a cat eye. It just makes the eye look much more alert and happy. So those are two minor procedures. They don't need surgery. So we call it the fox eye or cat eye. And also adding a little bit of volume to these areas is really all you need to do. Let's talk about cat eye. And that's so interesting. How do you achieve that cat eye look? Because I know you do the threads, right? There are two ways to do it. So how do you say cat eyes in Russian? Кошачьи глаза. Да. Да. Okay, кошачьи глаза. The way to do it is to, there are two ways to do it. We do it by threads, which last, you could lift it up by maybe half a centimeter. It's not going to be a huge difference. Mm-hmm. That's one way. The other way is to go inside and just basically cut a skin and just lift this up completely, and that lasts a lot longer. So if you want something that could last you a few years, we do it with a little bit of cutting. If you want something that lasts maybe 6 months, we do it with the threads that we put it under the eyes and just opens up the eyes and just lifts it up, and we call it cat eyes. So there are different ways to achieve it depending on a person's anatomy. Okay, I'm going to translate. Девчонки, смотрите, вот я показала фотографию, мы говорили про то, что как раз-таки вот про эти линии. Он говорит, что начинают делать? В первую очередь начинают работать над этими линиями. То есть они их заполняют, они там что-то гель кладут. А на самом деле все, что нужно, на примере вот этой девочки, которая прислала свою фотографию, спасибо большое за то, что она поделилась и не постеснялась. Он говорит, у нее опущены немножко глаза. То есть здесь нужно приподнять глаза. Я знаю, каким вот это образом сделать с помощью массажа. Если это хочется делать с помощью процедуры,
процедуры, то делается это либо с помощью нити, вот здесь делается такая небольшая штучка, сюда вставляется нить, на полсантиметра она поднимается и 6 месяцев держится. Либо можно вообще делать такую, которая очень долго держится, но это же как мини-операция, делается такой надрезик и натягивается, потому что свои глаза у нее ну, довольно-таки как бы такие опущенные. И потом я, говорит, бы поднял за счет как раз-таки того, не за счет того, что вот сюда вкладываю, и вот это потом все как у бурундука. Бурундук, that's the word you were asking. Бурундук. Да, то есть получается, что когда поднимаешь вот эту часть и вот эту часть, вот она, в принципе, разглаживается, да? То есть как умный человек делает? Он смотрит не на уже последствия, которые создаются за счет того, что здесь опустилось, и на них работает, а он смотрит на то, что их отпустило, и что как бы создает эти последствия. I need lift eyes, Татьяна. Татьяна, you don't need anything. She's gorgeous. That's my friend. She's stunning. She lives in Monaco, by the way. And you have to come to Russia. We have to work. I know. I'd love to. As soon as we can all start flying, one of my places I want to go to is to go to Moscow to visit Russia, in St. Petersburg, okay. and Moscow. I'd love to. I love. Okay, let's take another guys, girl. Let's take another girl. Go ahead. Look at her. Because, you know, I'm doing, now I'm started doing face yoga, face gym. It works amazing for the neck, by the way. It gives you, like, a perfect definition and, like, it lifts the muscles. So, you know, because we don't have Dr. Simon, there is no one I would trust. So I decided that there is something I have to do when I'm not there. So I'm doing this lots of exercises now. And we're doing some marathons with girls. They have an amazing result. But look, this picture that I'm going to show you, you will see that she has a huge asymmetric. The forehead is a bit different. The chin. What would you recommend in this case? Давайте покажем фотографию девочки, которую прислала. И мы видим, что ее пропорции лица, конечно же, не являются вот как раз таки стандартными. И даже, да, делая какие-то упражнения, здесь понятно, что есть диспропорция за счет лба. Let's see. Can you move me? I can see that. I can see that. Okay. So, first of all, the picture is taken a little bit awkwardly. So, she has a lot of hollowness under her eyes. I would add a little bit of volume under her eyes. I would bring her chin a little bit forward and lift her eyes up. So, you see that the forehead is a little bit longer. I would make her lift her eyes up a little bit so the eyes become more opened up. And by adding more volume to her face to make her face a little bit wider, basically you the proportion of the this and this become a little bit more similar. I see. Смотрите, can I translate it? Да, девочка красивая очень, и что происходит? За счет того, что узкое лицо и большой лоб, он говорит, я бы приподнял ей глазки просто, чтобы они смотрелись больше, добавил бы объем сюда, то есть это для того, чтобы, допустим, вот что здесь не хватает, как раз-таки объем, для того, чтобы сделать его более симметричным, более пропорциональным, и чуть-чуть бы добавил подбородочек вперед, потому что он у нее довольно-таки, ну, как бы, как сказать, посажен, ну, как... Необъемный, вот, правильно это будет так сказать. То есть это вот история, как сделать зрительно так, чтобы... Девчонки, спасибо вам за то, что вы делитесь такими фотографиями, потому что, ну, как бы, фотографии без макияжа, и, конечно, не каждый может поставить. Окей, okay, I translated it. Before we go into the next picture, what about... I also have this now, the pigmentation. Yes, discoloration or pigmentation... I touched something on my phone, so my face changed. So hold on, let me just go back to normal. Is that better? Okay. Yeah. So, what happened with the discoloration? Of course, sun damage is the number one reason for discoloration. Yeah, cool laser is the best way that I could describe to get rid of discoloration, which is you get rid of some discoloration on your forehead, on your cheeks, and areas that are associated with being in the sun too much. So if we can. Number one, avoid the sun as much as possible. Number two, I recommend that doing the cool laser. And for now, if you're staying home, we have a very nice kit, which is actually, you can use that. It's called the MDO kit. I'll be more than happy to... I think they emailed me that they want to send me something. Good. Tell them to send that. I'm going to try. So MDO kit, you can get it from MDO Skin. It's we ship it worldwide. It actually gets rid of discoloration and very nicely. It's a mask. It's a peel, it's a chemical peel, but you don't peel. That's the huge advantage of it. That you put on, you don't peel like regular chemical peels. This is like a, so if you want to
Translate that's really fantastic. Yeah, can you do it now during the before the summer, or you have to wait for the autumn to apply? No, you can do it. You can, that's the whole advantage of it. You can do it as long as you're not a big sun worshiper, you can use it. If you're going to be always in the sun, you're going to be on the boat, I recommend you wait till the sun is over. Okay, let's see. How many masks do I have to do in order to get rid of my pigmentation right here? You see? Well, I think with the MDO mask, you can probably do like it comes in 28-day supply. That one set of 28-day supply for you should be enough to give you a very nice brand new baby skin. So try that. Let me know how it goes. I'd love to hear your opinion. Смотрите, значит, мне уже нравится, я хочу. Есть маска в его наборе, как раз-таки мне писали с доктором Саймоном офиса, что у них появился этот набор. Я говорю, так, срочно пришлите. Про пигментацию. What about the fractal as well, right? Who has a lot of fractal, will it help to light it up? If you have a lot of freckles, also this helps with the freckles, the sun damage. I have even my kids who are like, you know, they're 3 and 5 and they still have, they get freckles. So freckles you can get, even get when you're young. But this using chemical peels when you're older, you can get rid of them very easily. So it works for them as well? Yes, absolutely. Yes, yeah, yes, we're it taking it. They were like writing that we're taking it. У него есть набор, который помогает и от веснушек, и также от пигментации. То есть что такое? Там маска, которая рассчитана на 28 дней. Но, девочки, я сразу говорю, и доктор Саймон тоже говорит, нельзя быть на прямых лучах солнца, нельзя быть без защитного крема. 50 защитка должна быть всегда, SPF-крем, безусловно. Поэтому, когда вы делаете дома этот набор на 28 дней, и он отбеливает не только пигментацию вот такую, но и веснушки тоже. Поэтому про веснушки было очень-очень много. moskin.com, окей. I'm gonna add this also when I'm gonna, let's pin this. Let's pin MDO. That. Yeah. I don't know if I spelled it correctly. MDO, that's correct. Yeah, MDOskin. Yeah, MDOskin.com. Yeah. So, I'm gonna make a post and on my stories. Я потом в пост stories поставлю ссылку, где можно заказать этот набор, потому что там как раз-таки очень крутые средства. Я просто remember I did a budget and I burned my skin, you know? Yeah, so I don't want to talk about other people's skin, but yeah. Yeah, I know. Burned her skin, like literally, she was like after. Oh my God, she has problem with skin. It was terrible. But anyway, we're not gonna speak about. Yeah, you're right. No, everybody's so polite. Я говорю, да, мы не будем говорить о других, но просто там было одно средство, которым мы с Манцей пользовались, и она сожгла себе кожу. Оно, конечно, сначала отбелило, но потом у нас были большие проблемы с кожей, потому что мы их неправильно использовали. So this one, that one is very light, and you don't have to like do. You don't peel. You just do it once a week, and the peeling happens like it's called micro peeling or nano peeling. So you don't see the peeling, but it happens over a whole week, and then you repeat it every week, and then after 4 weeks, the results are there. Ah, that's amazing. Короче, там на один раз в неделю всего нужно наносить, потому что Абаджи использовала с утра до вечера, раз в неделю, и получается через 4 недели у вас уже хороший результат. Но самое главное, что этот как он идет как пилинг, но говорит, кожа не отшелушивается, не пилится, да, вот как обычно, она там ходишь, потом кожа вот так вот лафтаками висит. Он говорит, этого не происходит. That's amazing. Thanks for sharing this because we've been looking for something to remove the pigmentation. Wait, how do I remove these stupid comments on your face because I want to hide them a little bit? Because they're all over your face and I don't want. Sometimes you press and then they disappear. Oops. Wait. Okay. Anyway. I'm gonna try to do. So let's also. What else I wanted to ask? What about this girl? Look at this girl. She's pretty. She's been injected something under her eyes, as you can see. Yes, so she has some filler under her eyes, and then you also can see that she has beautiful cheekbone, but she has a little bit of a droopiness here. She's getting this droopiness going down, and she has, but she has beautiful high cheekbones. The problem is that here she's gone very hollow, so it almost makes it look like almost too skinny. So we call it skeletal look. So I would like to soften her cheekbones. And what they've done under the eyes is that they've put too much in there. Either they put too much or they use the wrong product. I'd like to soften it up and use it only under her eyes to just lift it up this way. So it's very easy to do. That's a very easy fix. If I see her, that's what I would do to fix it. Also, instead of, you see this volume she has here, the hollowness she has here,
I fixed that from under her nose, not into the line, but from the under the nose. I make the nose a little bit more chiseled so that you don't see the line anymore. That's the way I would approach it. Again, very beautiful face, just softening it up a little bit would be my goal to do. Смотрите, девочка очень красивая, у нее очень ярко выражены скулы, да, но у нее вот здесь вот потеря, как говорится, объема, и за счет того, что под глаза либо слишком много у нее положили геля, либо положили неправильный, скорее всего, я думаю, что неправильный, который двигается, дает неправильный, ну, как бы, видите, он съезжает, и вот как вот классическая история. И вот за счет того, что у него вот здесь тоже очень много либо геля, либо какого-то, ну, видимо, я так думаю, что гиалуронки, он говорит, это можно зафиксировать, только используя под нос определенные средства, которые вкалываются под нос, и они как бы немножко приподнимают вот эту историю, и эта линия уйдет. Он говорит, что ее можно сделать вот так вот, за 5 минут выровнять и все ее проблемы. There is a way to, in order to see less comments. Okay, I hope they don't bother. Because you see me on their knees, right? Because I see... Yeah, I see okay. Very well. Okay, look handsome, nice doctor. Of course, he's the best doctor. What do you mean, nice doctor? He's the best. Thank you so much. Can you share a little bit, I don't know if you do it or if you cannot, that you did to Kylie Jenner. She looks fantastic. Thank you so much. Yeah. But I can tell you what she has discussed. She has discussed having done her lips, which is many years ago. Probably, how did she know? She did it when she was almost 18. Он же сделал Кайли Дженнер, которая смотрела, выглядела вообще одно лицо было, сейчас вообще просто конфетка. So what she did the lips, but the lips look so real. I mean, so natural. So she had, if you remember, she had very thin lips. So in order to create very natural lips over time. It took a little bit of time, but now she has very nice lips, so she doesn't have to do it regularly. She can do it very less frequently, like maybe once every year or once every 2 years to just maintain it. And she has, obviously, she has beautiful lips now. She has a beautiful face always. She's been very, obviously, I know all the Kardashians and the Jenners, and they I've done work on all their faces, but each of them has their own unique beauty, and that's the whole key to work on every face differently. To touch, yeah. Вот Ким Кардашьян, ну, всех знают Кардашьян, все со всеми работают, он говорит, у них такая уникальная своя красота, и ему, как доктору, важно было подчеркнуть и, скажем так, не сделать из них трансформеров женщин, которые на одно лицо, а подчеркнуть какие-то детали. И у Кайли Дженнер были очень тонкие губы, и он говорит, мы делали со временем, понимаете, девочки, когда губы тонкие, но не делают их за один раз вот такими фильмениями, которыми потом не шевелятся. И он говорит, мы делали со временем, делали форму, делали объем, и сейчас Кайли Дженнер может приходить раз в год, там просто чуть-чуть, там, чтобы поддерживать этот объем, понимаете? То есть, как бы, вот он эстет, вот она разница, когда вы приходите с тонкими губами, говорит, сейчас мы вам сделаем, и вы уходите вот с такими двумя пельменями, и разница, когда человек работает со временем, и никто никуда не спешит, это делается для результата, чтобы потом это все было естественно, красиво, и была девушка с обложки. What else? Let's see this girl. She's so nice, but look at her features. She's really strong features and... Gorgeous. I think very beautiful face. I mean, she could... A lot of these, I think most people don't realize that they are too harsh on themselves. They think that there's something wrong with their face. I think she could be a model. She's so beautiful. She has beautiful features. And, what I'd like to do for her to kind of balance everything to is to make her chin a little bit bigger to balance the upper face. So her nose is strong. She has big eyes. I would probably add a little bit of volume to her chin to make it a little bit stronger. Gorgeous lips. I wouldn't touch her lips at all. And also, if you notice, on the left side of the screen, her eye is a little bit droopier. I'd like to open up her eyes to make it more lifted up, to make her more alert. And that's it. Cat eye, right? Yes, cat eye. What's the price for the cat eye? People asking just so one question. The cat eye, if you do it with the threads, is around $3,000. That lasts around a few months, maybe 6 months or a year. And then if you do the surgical, which lasts for like
5 to 10 years, that's more like close to $10,000. $3,000 будет стоить нити, чтобы поднять и сделать кошачий глаз. И если с надрезом на 5 to 10 years держится результат, то это $10,000. Окей. About, you know, the peeling that you were talking about the to remove pigmentation. Is it working as well to reduce the pore size, you know, like to make it less visible? Absolutely. So you can make the pores a little bit smaller. What happens over time is that pores on your face are like a funnel. So the more skin you have on top of it, the wider the funnel gets. So once you reduce the amount of skin you have on top, the funnel gets smaller and smaller. So by doing the peeling, the pores get smaller. Thanks. Как раз про поры спрашивали, девочки, тот, кто мы говорили про пигментацию, про эти маски, которые делают пилинг, и они со временем, как я говорила, поры, в принципе, вы можете сделать за 30 рублей пилинг, который я рекомендовала, если у вас нет денег заказать, он такой просто более щадящий, его надо делать в раннем возрасте, чтобы вообще не допускать эти поры, чтобы они там были вот такими. Но вот этот продукт, который предлагает доктор Саймон, он делает поры уже, меньше, и, соответственно, как бы лицо становится более кожа красивая. Okay, now I'm gonna tell you something. When I saw you last time, you told me that I was like, what do I do with the skin around my eyes? I want it to look tight. And you say, you should do laser. So, you know what I did? I went to UK, and one of the doctor, I asked him to do the laser. And instead of the laser, he did something, I don't know what exactly it was, but it looks like a pen. I mean, and he burned it like, you know, one by one, yeah. Made like holes, burned my skin, so bad that I have scars now still. It's been more than a year. And I have little scars. I can't wait to see you. I hope you can help me. Yes, definitely I can do it. I'm glad you brought it up. So we're talking about the little scars, the big scars. Is it possible to fix or yes, I'm done? Yes, definitely. I can definitely fix it with Cool Laser. I'm glad you bring it up. Unfortunately, there's a pen called Plasma Pen, which for some skins is okay. You can use it, but it's very easy to burn people with it. And if you move it a little bit too easily, like anything else, if you do it too fast, you could cause a lot of burns that they last a long time. Your skin, you know, you look like you have a Caucasian skin, but you have very sensitive skin. Russian skin, Swedish skin, in many ways it's light, but you also tan easily. So you have to be very careful not to treat it the same way as you would treat like a person from Germany. It's a completely different skin type. So we have to use a laser, to cool laser only, not just any laser, laser to smooth it out. And this is what we can do when I see you, hopefully next time. I can't wait, you know, I'm suffering because I see these little holes. When you put some cream, foundation or something, you see the holes. Literally, it's been more than a year. I've been suffering from unprofessional. I think it's unprofessional doctor who would do that without knowing what he can cause you these problems. Короче, я переведу. Есть вот этот, как он называется, этот, how do you call this pen? Plasma pen. Plasma pen. Plasma. Вот этот плазмокарандаш, который мне сделали. Fat. People asking about fat. Okay. You can read the English comments. Is well. Mariam here? Mariam is here too? Where is Mariam? Is it her? I didn't see her. I saw somebody said Mariam. I don't know if they said she's Mariam. Here. Смотрите, очень часто, он говорит, когда вот этим делают, прожигают таким образом, люди не понимают, доктора не знают, что можно просто сжечь, как мне сделали. У меня здесь дырки до сих пор есть. Их, конечно, меньше сейчас, но они есть. Это не моя вот кожа гладкая, которая была раньше. Но он сказал, что это можно все исправить. Есть у него Cool Laser, это охлаждающий лазер, то есть тебе делают лазер, а он с холодным воздухом, с потоком холодного воздуха. И, соответственно, эта проблема будет решена. What about like bigger scars on your face? So if you have really deep scars, like acne scars or even scars from a surgery, the treatment is sometimes I have to fill it up
And then I have to use a laser to smooth it out. So we can do that to also to kind of smooth out and make things much better. Okay, so all right. That's definitely doable. Also on the face or body, we do a lot of people who've had breast augmentation, breast lift, and you can remove that and make that brand new, like the skin goes back to almost normal. Yeah, I saw that you removed the scar from, I think maybe from C-section. Looks C-section, like C-section, yes. Yeah. So you can remove that scars as well, right? Absolutely, yes, absolutely. Потому что у него лазерные препараты, которые стоят, они разрабатывают. I believe you making this laser, it's product, like your product, I don't know, production. Yeah, cool. Invention. So I developed the cool laser in my practice, and then we only sell it. We have sold it to some countries, but it's the FDA is very difficult to get in every country. So we have it in our clinic. So people who come to LA, we have the cool laser for them. У него есть аппараты, лазерные, которые он даже, ну, в принципе, продает в различные клиники. То есть те, которыми он пользуется, это не просто аппараты, которые покупает у кого-то. То есть это их компания, которая делает специально для того, чтобы с ними работать. What about, this is very common question about, well, let's see, I have a question. Someone says, what's the best way to make your body bigger? Eat. I think the way they want to, if you want to have, it's hard to make part of the body bigger by just eating. So the only ways you can do it is to either exercise, if it's a muscle, you can make it bigger. But for example, for your buttocks, you can't make your butt bigger. You sometimes have to do fat transfer, or sometimes we use fillers to make the butt bigger, or the butt, different body parts. Which I have to say, go ahead, translate. Yeah, как раз они делают тоже и формы, да? Вы знаете, что можно поменять формы. Не будем говорить, кто, но очень многие делают себе вот такие формы. Можно делать это с... You do fat transfer as well? Yes, so if you have enough fat, we can take it from one part of the body and put it in other parts. But most people I see don't have enough fat, so I have to mix it with something like a filler, like a new stem, to make the body a little bit more shapely the way we want it to be. То есть они делают и пересадку жира, и делают, если у кого жира нет, различные там как-то берут собственные стволовые клетки, как-то там что-то там делают, какие-то манипуляции. Ну, там такой завод, там такая фабрика, что мама не говорит. I wanted to ask about fat grafting in the face. What would you say about that? Oh, so I don't like fat grafting to the face, and here's the reason. If you take fat from one part and put it in the face, if you gain 1 pound, your face becomes like a balloon because they're living fat cells. They live there for a long time. So if you gain weight, the fat gets gain weight too. So don't put it in your face. Oh my God. Yes. Он говорит, что лучше жир в лицо не делать, потому что вы берете, допустим, у живота, представляете, и вы набрали килограмм, и лицо будет тоже как шар раздутый, потому что вы просто будете выглядеть, как будто вы толстая. Okay, that's interesting. What else? They have should we check another picture? Sure. Yeah. This one was. I don't know. I think we've checked all of them. That's the one I screenshot. Yeah. Oh, the questions is here. Okay. What's the biggest problem of pigmentation is the sun, right? Yes. So sun exposure and also heat. So this is something I have to say. Sometimes you feel like you've stayed away from the sun, and you still keep getting discoloration. So if that's the case, it's because of heat. So if you go to a steam sauna, or if you go somewhere that you get a lot of heat to your face, that could cause, you could also get discoloration from hot weather or heat also. So be careful. Okay, can you tell more about Botox? So Botox. So number one, you want to get good product Botox. So there are many different things that come from other countries, I don't want to mention, but sometimes they're not good. So you have to get good products from a good source that you that has been approved by your government. Number two, you have to be done very properly. If you do too much of it, your eyebrows will get droopy. If you do it in the wrong place, your eyebrows could get lopsided.
One of the questions that somebody said, how about, is Botox for the masseter, which is here, is it safe or not? And the answer is yes. So you can put it into your, if you have really big, chunky jaws, you see some people have really big jaws because they have really strong muscles, you can put some Botox in it so you don't have the TMJ anymore. So that helps with the TMJ as well, and which is a pain in your jaw. They ask about Angelina Jolie and about her nose. Can you make a nose like hers with injections? Yeah, depending on what I start with. Sometimes I can inject the person's nose and it can look very, very nice and chiseled like Angelina Jolie's. But sometimes people have very bulky nose, so I have to first shrink them. How do you shrink the nose? Can you do lipolytics in the nose? Yeah, you do, not lipolytics, but there are treatments we can do with certain types of, there's a special type of ultrasound radio frequency treatment that we can do to shrink it, but it's a very specific type. Don't get like a ultrasound on your nose and think it's going to shrink. So it's a very specific type of a device that shrinks the bulky area, like a fatty area in the nose, and we can make it a little bit smaller. That works really well to probably 20 to 50%. We can make the nose smaller without surgery. Вау, на 50% могут сделать нос меньше, у них есть специальный ультразвук, но не тот, который просто ультразвук, не думаешь, что если ты возьмешь ультразвук, у тебя нос станет меньше, который делает нос меньше. Somebody just said she did a liposuction, and she took fat and put it in her buttocks, and now she feels her butt is too big, which is very common. A lot of people who get fat transfer to their butt, then after they come back, you know, they feel like the butt is too much, too big. So yeah. One thing we can do is we can use the other devices that shrink the butt. We use ultrasound, or if it's really big, we have to do liposuction to take it out. But it has to be done very carefully, because the butt, doing liposuction in the butt is very, very sensitive. If you do too much, you could get a droopy butt. So you got to be very, very careful. Вообще очень часто говорят, когда приходит, вот сейчас пациентка написала на английском, что ей делали, пересаживали жир и делали попу, и стала она слишком большая. Он говорит, такое часто происходит, поэтому когда приходят там люди с такими вопросами, есть у них специальный тоже аппарат, которым они убирают заморачивание. You mean to froze your the freezing fat or yes, there are two ways. We can freeze the fat, and we can also use a heating fat. So there's a one that heats the fat and gets rid of it to melt it, and there's another one to actually freeze it. So they both work. Sometimes we have to use both. Freezing melts the superficial fat, and melting goes deeper to get rid of it. Yes. Но есть у них аппараты, которые и замораживают, и есть, которые, в принципе, тают, расплавляют жир, и они, говорят, иногда мы используем и тот, и другой. I get a lot. Do I look like Angelina Jolie to you? Because I get a lot of comments. Yes, absolutely. As soon as I put your picture up, everybody was like, oh, I didn't know Angelina Jolie speaks Russian. So, yes. Yes, I get a lot. Yeah, you have the same high cheekbones, bone structure, nose, lips, even the shape of your eyes, very similar. Obviously I know her and know you, and we both look very, very similar. Really? Different personalities, but very similar face. Yeah, very different personality. That's why her beauty is not my. I love Angie. I love Jennifer Lopez. She's my number one. Yes. She's like that nice. I mean, Angelina is a very beautiful woman, don't get me wrong, but that personality. You can relate to Angelina Jolie more, to Jennifer Lopez more. I understand. Yes. Да. Я просто спросила, говорю, неужели правда, как выгляжу, как Анджелина? Он говорит, ну, когда поставил фотографию, написали кто-то, что говорит, не знал, что Анджелина говорит по-русски. Ладно, окей. My mom looks like her mom big time. When I saw a picture of her mom in the magazine, I was like, father, I was told it was my mom. Yeah, next time I see you, show me a picture, I want to show it to her. I want to see what she says. Okay. Говорит, я в следующий раз покажу ей твою фотку, когда ты приедешь ко мне. Alright, what else? About... Dark circles. Somebody just asked me treatment for dark circles. Yes, so dark circles, exactly. That's what I was asking. So you have this magic gel you inject and the dark... Romanica, my friend. Oh my God, yes. Big time. She's beautiful. How's she doing, by the way? She so is. It's a
So the treatment is, if you have really dark circles, you can't use the regular gels that are available, which is the hyaluronic acid and everything, because they make you sometimes they get too pumped. Yeah. What treatment that I have is I have a new stem, which I put it, it's like you've seen, it's like water almost. I put it under the skin and it stays there for a long time. And it gets literally like a glass, like it gets. Yes, cool. Like a very nice and crunchy, first 2 hours, and then it just softens and then you don't even see. It's like sponge in a way. Yes, it's just very beautiful. It just absorbs a little bit of water, not too much, so the whole area stays very nice and beautiful and youthful without looking done. So what is the product? Is the stem cell? New stem. It's a new stem. New stem. So it's a combination of two different products that causes it to stay very nice and supple without making it look artificial. Угу. У него продукт, который он под глаза делает, тут Манице мы делали, да, у Манницы очень темные круги были под глазами, просто за 5 минут вот так вот раз и светлая кожа. Он говорит, есть такой препарат, и он состоит из двух различных препаратов, потому что просто гиалуронка здесь не подойдет, а она очень плотная, под глаза вообще гиалуронку. Do you ever, for any reason, use just hyaluronic acid under your eye? No, I don't like it because hyaluronic acid, the way they come, are very hydrophilic. They absorb water. So if you just put hyaluronic acid under the eyes, it ends up being very puffy. So I recommend not to do that. So I don't recommend doing that. Я спросила, как, если доктор Саймон когда-нибудь вообще кому-нибудь делает гиалуронку под глаза. Он говорит, никогда, потому что она притягивает воду, и у вас просто будут под глазами вот такие вот объемы, которые не нужны. Это очень важно помнить и знать. Если вы кому-то идете, доктора наши в большинстве случаев ничего не знают. Они вчера были там в одной профессии, сегодня уже в другой, переквалифицировались. Такое тоже часто бывает. Поэтому, девочки, пожалуйста, будьте осторожны с лицом. What else was there about... So many interesting questions, I have to say, and I tend to forget when I answer another one. What about like face building, face gym massages? Are they helping? Yes, so definitely the massages definitely help. You can do it yourself, and the face building, which is basically what you are, is a face yoga or face exercises. They work very much for, especially for neck. But one of the things that happens in the neck as you get older is that the muscle gets weak, so you start to get saggy. So if you do a lot of these exercises to lift it up all the time, this muscle gets strong and you can lift it up better. There's also my muscle, like now you can really punch me there. You can do kung fu. The neck works amazing, I have to say. It's a karate muscle. The results are amazing. So keep doing the exercise on the neck. It really helps. It's a very simple exercise. You just have to keep it like constantly bringing this down to make this muscle stronger. It does work. So I have no question about it. There are some areas that you shouldn't exercise too much. Like when you exercise your smile muscles, you end up with more wrinkles than you end up. You have to relax this muscle. Yeah. These areas you need to relax. You need to relax these areas and you tighten the muscles on the neck. So it's a whole ritual you have to do, but definitely they work. But there's one exercise that I do. I show them to relax this muscle. You have to look like this without lifting your eyebrows, just like this. And that relaxes your muscles. So it works a little bit also to relax that part. What about the Botox in the eyes? What would you say about that? So Botox around the eyes, as long as you don't overdo it, it's okay. Because sometimes people do too much. And what happens is that your smile becomes weird. So you smile like this. You can't. You don't have a nice smile. So if you do with just a little bit, just to smooth it out, it's not a bad idea. That's perfectly fine. Я спросила по поводу глаз, насчет ботокса под глаза. Он говорит, самое главное, чтобы не делать очень много, потому что потом улыбка становится вот такой. Я хочу сказать, еще раз повториться, кто только что присоединился, что доктор Саймон – это эстет просто, не просто доктор, а эстет, который... Не делать стандартно. Сейчас мы вот это все закроем. Вот здесь сюда, вот здесь сюда, вот здесь сюда. Нет, каждый подход индивидуален. Каждая женщина свою имеет уникальную красоту. Кстати, вот эта девочка, которую мы консультацию делали, я не перевела. I didn't translate this girl, actually. Что здесь нужно было
Очень красивая девушка, он сказал. Очень красивая, она могла быть моделью. Тоже очень опущены как бы вот лоб и брови, что их нужно приподнять. И подбородок не пропорционален с верхней частью. То есть верхняя часть довольно-таки тяжелая, а нижняя часть как раз-таки не хватает, чтобы сделать правильные пропорции. С носом. Нос они делают, у них есть такой специальный ультразвук, который для носа. И он можно 50%, от 20 до 50% уменьшить размер носика. But also, darling, let me ask you something. There is one treatment that I did that shrinks your nose. Is that she? I was injecting something in my nose. So and then she press, and it does shrink. But they say it's very dangerous. Can you comment yes, on that? Yes. So you got to be very careful. There's a lipolytic injections you can put into your nose to actually get through the fat. It actually does shrink it. The problem with that is that if you don't know what you're doing, and also even if you do know what you're doing, sometimes the product works too much and could actually cause dissolve your nose. So you got to be very careful not to do that. It's very, very important. Now, the machine that I said is very, works really well. It's more controlled and you control the right amount of heat, so it doesn't do it too much. Yeah. Ну, значит, насчет вот того, что делали мы процедуру в нос, конечно, вот где я делала, она говорит, что она не колет липолитики, но мы не знаем, но как бы я не знаю, потому что он говорит, можно наколоть так, что потом просто рассосется собственный хрящ, и это может быть большая проблема. What about the capillaries? Oh, so capillaries, some people naturally make a lot more capillaries than others. This is due to, could be due to environmental reasons, it's called rosacea or hereditarily, but to get rid of them, laser is the best way to get rid of them. I have found laser to be the blue light laser to be the best way to get rid of it. It just basically, it's a blue light that goes on top of your skin and shrinks these capillaries and gets rid of them. Для капилляров, для сосудиков, у них есть специальный голубой цвет лазера. То есть у них не делается один лазер на все про все. Вы знаете, вот мне нравится, что у него на это такое, на это такое, на это такое. То есть каждой проблемы есть свой подход. Почему я хотела, чтобы эту встречу, чтобы она сегодня состоялась? Потому что здесь очень важно понимать, что подход должен быть индивидуален и правильный. Правильное решение проблем, определенной проблемы. И есть голубой лазер, который как раз-таки сужает капилляры, убирает их, и, в принципе, проблема исчезает. What else? English, yes, we do English, no, we already spoke about that. I'm gonna post, and can you also post on the stories for English-speaking people? And when we finish the conversation, the story with the link of the product that you were talking about that removes the pores, that make the peel off without peeling off the skin, and reduces the pigmentation. That product, all right? All right, okay. I would definitely do that. Yeah, and this the smile lines, because we were talking about that. How do you ever feel the smile lines with the hyaluronic, or like that's what they were doing for me for a couple of years? And what is happening? You say. So yes, absolutely, I would feel it, but I don't overdo it. So the key is not to completely remove it, because then from an angle you look at it, it just looks like it's sticking out. So the idea is to lift everything back completely, to smooth everything, and then if there are any lines left, then I go back and smooth it out. So you have to do all of it at the same time. I see. Смотрите, как бы smiling lines, носогубки убираются не тем, что, мы про это говорили вначале, не тем, что они закалываются, а тем, что они поднимаются, вот эта часть, и он говорит, если там что-то осталось, их нельзя полностью убирать. То есть линии должны быть, и я об этом тоже говорила девочке, что это важно, куда-то же должна закладываться морщина мимическая. Соответственно, он как бы, если что-то там сильно глубоко осталось, тогда он чуть-чуть может подколоть. What else? Акне. Oh, okay. So acne and acne scars. So if you have regular acne, if it's just a soft regular, like if it's the beginning, you get it once a month or once every few weeks. The best way that I could recommend is to use a nice peel. As I said, the peel that I recommended for the peeling you can do, or you can do mild lasers that'll take care of it. If it's more than that, you need something very more aggressive. You need something like a cool laser, and then if you have really acne scars, I need to go back and fill it up completely and then do a laser on top of it. So that's a more of a process.
Okay, you got it, because it was in English. Ну, то есть прыщи и акне, проблема устраняется тоже несколькими способами. Один из способов — это если шрамы от прыщей остались, их нужно сначала заполнить специальными филлерами, а потом делать лазер. То есть не на просто делать лазер на зажатую кожу плоскую, да, которая может еще больше их там сжать, а все, ну, мне так нравится подход, умный подход ко всему. I know that many cosmetologists is going to hate me now in Russia, you know, because what they're doing is they're making look everybody looking the same, looking like, you know, like sisters in a bad way, not in a good way. And I'm trying to kind of like, you know, make sure that the girls are aware what they're doing, what are they doing, and how it's gonna affect the features later on. Everybody knows Russian girls are beautiful, so make sure that they all stay beautiful. I know, they are beautiful, and that's why when I see like young girls going to do these cheeks, not in the right way, just pulling cheeks here, making it look like this, you know, like clone, you know, and then it drips down, and then the volume, oh, it's crazy. And it's common, it's very common, so that's why I needed them to talk to you, to have this conversation, so they will know more, and they will be more educated. I think it's gonna cut off very soon, because it's been an hour, yes. I wanna thank you, and I can't wait to do my laser on my face, and to see you. I love you, thank you so much, and I look forward to seeing you, and yeah, meeting a lot of your viewers, thank you so much for скажем, что спасибо большое за его консультацию, которая, ребят, стоит огромных денег, он нам сделал сегодня бесплатно. И я говорю, что не могу дождаться, когда поеду, сделаю лазер, потому что мне нужно убрать эти шрамчики, которые мне сделали. Это просто кошмар. And the little lines, I don't have really big lines, because I don't do Botox, but just tiny lines with the laser. Is it possible to? You can soften it up, absolutely. You can smooth it up, absolutely. Yes. Mm-hmm. Cool laser. Mm-hmm. Yes. Cool laser, okay, cool laser, yeah. I remember when we did the cool laser on my neck, I had a feeling for a second that thousands of cats were like stuck here and it was going down. And then I came, I took this cool air. No, I put it and it was gone. I was like, wow, you know, it's just like you pull this cool air. Yeah, and for luckily for 3-4 minutes, and then the redness and the heat goes away. Yeah, and it was gone. And I like the effect because it lifts a little bit the skin also, not just smooths, yes, but it lifts a little bit as well. Yes, because shrink wraps everything. Yes. Uh-huh. Okay, thank you so much. Very nice to you. So thank nice, you so much, darling. Right, that's Vidania. Thank in you touch. So much. And right, I'm gonna. Can you WhatsApp me the link on the website where they can order the product for that peeling that removes Yes. pigmentation? Okay. Thank you so much. Have a wonderful day, and everybody stay safe and stay as far you. Away they from love the virus. You so thank much. You. I love you. Thanks, thank you dear. So much. Thanks. Thank you. I love. Thank you. Thank you so much. Bye. Bye. Так, ну что, девочки, спасибо огромное вам тоже за то, что вы поделились своими фотографиями, не испугались, за то, что thank you guys, all of you also being here and just, you know, sharing, because we were doing the consultation online and people were sharing the pictures. And I think it was amazing just to get the opinion from a professional person who tend to be free because of the coronavirus, I mean, because of the lockdown. Usually he's super busy and it's hard to actually catch them. Спасибо, да, девчонки, вам тоже большое. Я надеюсь, что вы узнали много нового. Я сейчас поставлю линк, ссылку в WhatsApp, у меня пришлет WhatsApp, поставлю сюда в сторис активную ссылку, где можно заказать, потому что от пигментации я так думаю, что просто не избавишься. У меня-то ладно маленькая пигментация, я попробую делать алоэ пока, но видите, он говорит, что пигментация также появляется не только от солнца, а если ты на каких-то таких вот прям бываешь в местах, где очень лицо нагревается очень сильно, то есть от этого тоже. Я надеюсь, что вы узнали очень много нового. Надеюсь, теперь, девочки, вы не пойдете и не будете колоть себе просто так, потому что вы захотели вдруг уколоть
тупо, извиняюсь, по-другому не скажешь, прийти и сделать что-то просто тупо там себе губы или тупо носогубки, не делается так. Вы видите, это комплексный подход. Если носогубки очень сильные, то здесь очень важно сначала расправить лицо, чтобы, да, если вы будете уже делать процедурами. Если не будете делать процедурами, мы также работаем, мы делаем скуловую мышцу сильной, крепкой, да, мы тоже подкачиваем, и это тоже работает, потому что последний раз, вот когда мы укололи мне асимметрию, это было 4 года назад, я могу сказать, что с тех пор ни одна рука, ни один филлер не побывал в моем лице, никто не прикасался к нему, и вот сейчас специально пришла без фильтра сюда в прямой эфир, чтобы вы тоже меня как бы могли видеть. Хотя я предпочитаю, конечно, в Инстаграме эта конченая камера, извиняюсь, делает тебя страшнее, чем ты есть, но я думаю, что здесь было бы важнее, честнее все-таки показать, как оно есть на самом деле, как оно смотрится лицо, вот, и эти все процедуры, если у вас на них, конечно же, нет денег, безусловно, пойти к хорошему специалисту, а их просто нет, даже не то, что денег нет, а специалистов хороших нет. Понимаете? Ты приходишь, они тебе делают сначала красиво, 3 месяца красиво, а потом просто ужас, потом просто кошмар, что происходит. Он начинает двигаться. Ну кто гиалуронку под глаза кладет? Но не делают этого. Видите, специалист говорит, не делают этого. Потому что она не подходит. Неважно, это тоненькая гиалуронка, это маленький процент, это тоненькая, это не такая плотная. Да какая нахрен разница, плотная, не плотная. Это гиалуронка. И что она делает? Она притягивает сюда воду. И потом начинает образовываться вот здесь вот такие вот эти вот мешки, понимаете, девочки. Поэтому очень прошу, будьте осторожны. Что еще могу сказать? Саймон очень крутой, это правда, он очень крутой, это единственный специалист, к которому я вот прихожу и понимаю, что у меня вообще нет сомнения, что это, ну, увидели, да, как он отвечает на вопрос, а вот эта проблема, а, эта проблема нужно сделать вот так, вот так, вот так, вот так, а потом только вот эту проблему, то есть не один и тот же лазер на все про все, не один и тот же, не одна и та же процедура на все проблемы, поэтому... кто-то пишет, не тратьте деньги на мой марафон. Мой марафон стоит $10, девочки. $10, за которые вы получаете упражнение. Можете не тратить. Я никого не призываю, но те, кто знает и те, кто видит результаты, приходят ко мне не на один, а на 5 марафонов уже подряд. Но я хочу сказать, что если не приходите ко мне на марафон, ищите в интернете, смотрите. Очень много различных упражнений крутых есть. Техник. Я просто их собирала везде, долго, очень мучительно, по японцам, по арабским сайтам, по нашим, по таким, по американским, то есть как бы везде, везде, везде. Я собираю информацию, чтобы она была у меня такой большой объем, большая кладезь. Поэтому даже если не приходите ко мне на марафон, просто делайте занятия, просто занимайтесь, просто делайте, ищите в интернете, смотрите в фейсбилдинге. Я бы вам посоветовала, конечно же, если нет возможности исправлять у крутых специалистов, если вы ленивые такие, что вам хочется пойти просто уколоть, то подумать дважды, трижды и делать это с умом. Дальше, насчет массажа, что он сказал? Он сказал, что массаж помогает, безусловно, что шея работает, эта мышца очень хорошо, и это правда. Шея у нас результаты через неделю, девочки, когда делают марафон шеи. Вот те, кто был на марафоне, вот я хочу, чтобы вы сказали свое слово, те, кто действительно был, потому что результаты шикарные, потрясающие. А про нити не спросили, вредны или нет, кстати, да. Что-то я забыла. Я как раз-таки хотела про нити спросить. Вот единственное, что я не спросила, это про нити. И про второй подбородок я тоже, кстати, не спросила. Точно. Точно. Угу. Я прошла себе марафон, очень понравилось. Да, потому что результаты, ну, они ошеломляющие. Шея, марафон супер. И не только шея, девчонки, и глаза тоже супер. Просто глаза – это более длительный эффект. Его надо делать хотя бы месяц. Но я вижу, я как бы, у меня такие были проваленные глаза, что просто атас. Я была все марафоны супер. Шея самая благодарная, действительно. Я была супер. Вот видите? Шея, да, заметно стала после второго уже раза. Вот, видите, глазки вообще, ботокс, не колю, нет. Ботокс, глаза нет.
одни те рубцы, одни те могут быть потом, знаете что, Виктория, шея просто вау, видите, вот видите, сколько отзывы говорят сами за себя. Я знаю, что тут и хейтеры пришли, и тут пишут всякую ерунду, но все те, кто проходил, ни одной жалобы не было ни у кого. Видео по марафонам запишу, просто не было времени, запишу, сейчас я соберусь, у меня же завтра стартует другой марафон, как раз-таки на все тело, на красоту, чтобы у нас еще здесь все было красиво. Что я хотела сказать еще? Подождите, сейчас. Что еще хотела сказать? Забыла. Для лица и шеи пару упражнений. Самое одно из моих любимых упражнений, девочки, для шеи, которое очень эффективное, это, значит, следующее. Мы делаем, кошки разбегаются от этого упражнения, мы делаем, стоим ровно или сидим ровно. Вы знаете, как надо сидеть? Я учу своих девочек сидеть правильно. Мои девочки теперь знают, все, кто были на моих марафонах, те знают, как сидеть правильно. Я вам сейчас покажу. Это очень большая, это вообще лайфхак тысячелетия, девочки. Лайфхак тысячелетия, смотрите сюда. Как мы обычно сидим? Что мы делаем? Обычно, видно, не видно. Обычно мы сидим вот так, правильно? Вот. В принципе, здесь все видно. Вот, обычно мы сидим вот так, да? Что происходит? Нам неудобно выпрямить спину, потому что точка опоры где? Угу. А мои девочки уже знают, что сидеть надо на одном месте, которое у всех девочек есть. У мальчиков этого места нет, а у девочек оно есть. Что происходит? Попа сразу отъезжает назад, мы садимся на косточки. Там две косточки есть, мы на них садимся, и ты не можешь сутулиться. То есть ты будешь сидеть часами таким образом. Марафона ни о чем, потому что вас там не было, Анна. Не придумывайте, пожалуйста, марафона ни о чем. Значит, садимся вот таким образом, отодвигаем хвостик, садимся на косточки, на одно место, на женское, и все, спина прямая сразу. Осанка, спина. И прежде чем мы делаем упражнение на шею, я всегда говорю, что нам нужно помнить одно, что макушка у нас всегда идет наверх, а плечики у нас идут вниз. То есть мы сами должны еще создавать вот это вот натяжение, как будто нас кто-то тянет за макушечку, а плечи вниз. То есть мы плечи не поднимаем, плечи вниз. И ваша шея уже кажется длиннее. Я знаю, что марафоны крутые, девочки, потому что тысячи отзывов и вот таких вот мимо проходящих. Я даже могу посмотреть, была она или нет. У меня есть весь список девочек, кто был. Кто написал марафон ни о чем. Я уверена, что в списке ее нет. Это ходят вот эти вот, брызжут своим ядом. Короче, мы сели. Смотрите, какая... На пирожок, да. Смотрите, какая история. Марафон действительно был шикарный. Девочки, не обращайте внимания, я знаю, кто пишет. Просто хейтеры ходят и пишут. Либо конкуренты, либо хейтеры. Одно из двух. Делаем такое упражнение. Смотрите, плечики вот так. И делаем упражнение. Мы прямо так делаем. Вдох громко. Это японское упражнение. Японок, они очень экспрессивные, они любят, и это помогает. Мы делаем так. Помните, я показывала это упражнение? То есть мы... И что мы делаем, когда мы делаем пш? Мы делаем долгий пш наверх. Здесь вы можете посмотреть, что когда я делаю пш, я не морщу лоб. Пш, я тяну шею. Видите, да? Видите, какая мышца в шее? То есть, если сюда нажать, это просто как наверное, это, наверное, у меня самая сильная мышца в моем теле, потому что она как стена. Вот. Итак. И вот это упражнение мы делаем. Делаем упражнение, смотрите, вот так. Мы просто пшикнули, а мы делаем 5 секунд, потом опять. Ну-ка попробуйте, давайте. Попробуйте, пожалуйста. Собака начинает с вас ходить. У нас обычно кошки убегают. Самое главное, не морщим лоб. Окей?
Вот, сделали. Кто сейчас сделал вместе со мной? Попробуйте. Буквально 5 раз вы уже почувствуете результат, почувствуете натяжение. У нас тоже комплексный подход. Я запишу записи, сделаю видеозаписи. Марафон уже проводить не могу, к сожалению, сейчас времени уже не будет. Но я сделаю видеозаписи. Кто-то там пытается мои марафоны продавать по 200 рублей, такой бред, потому что у нас идет занятие. Первое занятие – ты подготовка. Второе занятие – у нас идут уже упражнения не просто вниз и наверх, как мы делаем, чередуя, чтобы здесь отдыхала, потом здесь нагрузка, здесь нагрузка, здесь нагрузка. У нас идет уже потом мощная нагрузка на шею, мощная нагрузка вот сюда, я даю еще нагрузку вот сюда. Потому что не просто шею надо качать, комплексный подход. Если ты просто делаешь одну шею тупо, а у тебя вот здесь начинает все висеть, и все вот это слабое, то, конечно же, не будет никакого эффекта. И, соответственно, третий раз, когда мы делаем, я уже даю прокачку. То есть я не могу за один раз, вы пришли, за 3 занятия, я не могу вам дать и прокачку, потому что надо сначала растянуть эту мышцу. Нужно ее расслабить, растянуть. Нужно, у меня просто свет сел, нужно вот эту часть сделать сильной, а потом я уже даю прокачку. Но те, кто были, знают, поэтому... Девчонки, свет мой сел, свет упал, свет закончился. Да будет свет, сказал монтёр, перерезал провода. Это лампа моя. Да, взрослых дам. Для взрослых дам. Для разных дам. Для разных дам. Так, я сейчас просто Анну выкину отсюда, чтобы она не ходила тут, не пукала с утра до вечера. Видите эффект? Есть? Так, давайте скулу упражнение сделаем. Давайте. Смотрите. I love you so much, dude. I love you too, guys. Thanks a lot. Смотрите, дальше. Скулы – это вообще то... давайте я... Хотите, я кого-нибудь подключу, и мы на вас попробуем вместе делать скулы. Кто хочет в эфир, чтобы мы сделали скулы вместе? Но у вас должен быть хороший свет. Ладно, у меня свет плохой, но у вас должно быть видно. То есть вы не можете сидеть так в тени где-то издалека. То есть чтобы вы могли показать вот таким образом лицо близко. Что мы делаем со скулами? Мы делаем А, потому что... Смотрите, что происходит. Когда я говорю скулы, вы делаете все неправильно. Чтобы сделать правильно, я должна вам показать. Мы делаем А, а то некоторые делают. Нет, девочки, такой рот нам не подходит. Нам подходит вот такой рот. А, потом О. У меня вот здесь все натянуто так, что уже просто вот здесь накачаны мышцы. А, О. Я вам положу руку на отсечение. Да, что круче в моих марафонах, потому что это не моя профессия, это просто мои знания, которыми я делюсь. Круче моих марафонов, именно комплексного подхода, нет ни у кого. Я проверила все приложения, купила американское приложение Yoga Face. Ёпарасите, блядь. Там просто за $10 в неделю, кстати, надо отключиться, я попадаю на деньги. Такая хрень просто, девочки, просто поднимаем, открываем. Я не знаю, за сколько можно качать, за год, что ли? Полная бредятина. У меня такой курс мощный. Я просто, мне надо быстро сделать, мощно сделать. То есть я пришла, отработала там 30 минут, и увидела результат, все, и побежала дальше работать. Мне некогда там заниматься с утра до вечера марафонами, ну, то есть как бы этими. Поэтому те комплексы, которые я даю их сразу за неделю. То есть то, что дают люди за полгода, я даю за неделю. И почему результат крутой? Потому что в комплексе то, что я даю мощный воркаут. Представляете, на 40 минут мы занимаемся только скулами. 40 минут на скулы, кто вам даст? 40 минут на шею, 30-40 минут на шею, кто вам даст? Именно шею, 40 минут, Паша, не переставая. Нет таких. Тут 2 минуты, тут 3 минуты, там 3 минуты, тут 2 минуты. Я посмотрела, нет ни у кого. Нет ни у кого, поэтому скулы, смотрите, давайте вместе с вами подключаемся. Так, подключаемся, девочки. Так, кто здесь? Кого подключаю я? Если вы не хотите, вы меня просто скидываете, если мы не хотим потренироваться вместе. Сейчас покажу, сейчас покажу. Сейчас покажу на девочке. Привет! Так, что это было?
Прям, потому что очень важно качество. Девочки, прямо сейчас берем майку, подходим вот так к телефону, протираем вот здесь вот, чтобы не было вот этого вот жирного экрана. Да, нам нужна четкая картинка. Еще раз. Так, окей, давайте вот эту девочку. Сколько раз надо повторить упражнение? Повторите 10-15 раз, и вы уже увидите результат. О, здравствуйте! Привет. Ой, приветик. Скажи, пожалуйста, так, ты должна встать так, чтобы свет был на лице. Вот было вначале хорошо. Где ты была? Вот так вот примерно, да. Чтобы мы видели... Вот. Так, уже остановись где-нибудь. Стоп. Вот здесь. Вот так. Так, опять связь. Вот. Да. Теперь смотри. Мы будем качать вот эту мышцу. Вот, видишь, у меня яблочко появляется. У тебя красивые скулы, очень хорошие. Смотри. Когда мы делаем О, сделаем О. Вот эта мышца. Угу. О, у тебя она шикарная. Посмотри, какая она у тебя. Только глаз старайся не прикрывать. Останавливай ее вот здесь. Угу. Шикарная мышца, просто шикарная. Вообще. С первого раза вот так вот. Не получается. С той стороны не получается? Да. Угу, я поняла. Здесь надо поискать. Надо ее поискать. Потому что у нас всегда одна сторона работает больше. Знаешь, как мы разговариваем? Ну, иногда так вот берем, то есть как бы больше сюда делаем. У нас гипертонус в одной части в основном. А это расслабленно. Знаешь, видела, наверное, многие люди. Некоторые вообще так на один рот разговаривают, да. На одну сторону. Или вот сюда тянут. Это от этого. То есть мышцу надо поймать вот эту. И спасибо тебе большое. Я хочу, чтобы у кого не получается, прибавить сейчас. И мы, чтобы вместе сделали, у кого не получается. Спасибо тебе, дорогая. Хорошо, спасибо. У тебя вам все получается, ты красотка. Я вас тоже очень люблю. Так, давайте еще кого-нибудь. Подайте заявку. Тот, кто хочет прокачаться. Так, почему мужчины? Неужели мужчины тоже готовы сейчас делать упражнения вместе со мной? Guys, we're just gonna do the exercises. I don't know if you request, and I will accept you. I want you to try with me. Okay, there is a Russian girl. Хочу, so we're doing the exercises to make your muscle beautiful. Ой, какая красивая, привет! Ой, привет! А у тебя получается? Теперь получается. Так, давай. Смотри, что мы делаем? Мы делаем А, О. А, О. Поближе чуть, чтобы мы тебя видели. Угу. Поближе, поближе к камере. Ты очень красивая, не переживай за это. Ага. Поближе. О, нет. О, смотри, что ты делаешь. Ты вот эту мышцу, которая... Да. Нет, а тебе она не нужна. Эту мышцу отключаю, она вообще здесь ни при чем. А, представь, вот смотрите. Я сейчас, кстати, научу правильно улыбаться. Это очень крутая тема, смотрите. Улыбнись чуть-чуть. Ты же правильно улыбаешься, кстати. Только ты сжимаешь вот здесь. Не нужно сжимать. Давай еще раз. Вот. Ты все-таки привыкла сжимать, у тебя очень сильно вот здесь заложилась складка, потому что очень часто девочки улыбаются вот так. Это все, лишние складки, лишние ненужные линии. Что нужно сделать? Нужно представить, что улыбка идет вот в эту сторону. Вот так. Так, на одну сторону не надо. И сильно этими мышцами не работай. Мы сейчас представляем, что у нас за ниточку, вот здесь у нас есть скуловая, маленькая и большая мышца, тянут. Угу, угу. Вот так получше, так получше. И вот эта легкая улыбка, без напряжения в этой области, ты должна ее зафиксировать в голове, почувствовать, что именно какая мышца работает, а какая не работает. В тот момент, когда ты делаешь вот эту вот легкую улыбку. Ты из Нью-Йорка? Ну да, мы с тобой болтали. Ага. Да, они тебя узнали. Я просто уже не помню. Они... Смотри. И давай теперь, смотри. Нет. Ты зачем тянешь рот? Я рот не могу. Стоит на... Смотри. А, О. А, О. О. Ага. Только О не так, а О вовнутрь. Губы спрячь за зубы. Угу. Приоткрой побольше овальный. У тебя О такая. А, ага. Овальный. Вот. А теперь. А, О. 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 Нет, ты глаз щуришь.
Смотри, ну-ка, еще, давай поближе, чуть-чуть поближе, чтобы я видела. Смотри, вот, вот, чуть-чуть, чуть-чуть, но глаз не щурь. Подожди, там солнце не видно. Знаешь, ее ты когда поймала эту мышцу чуть-чуть, когда поймала ее, чувствуешь, что ты ее поймала? Ты когда ее поймала, ты ее вот запоминай это ощущение в голове, в мозгах. Да. Давай другую попробуем, другую сторону. Ага, прищуриваешь. Хорошо, давай сделаем так. Нет, а ты смотри, ты делаешь просто вот так. А сделай тогда хотя бы вот так. Вот, вот она эта мышца, вот она. Только теперь убирай вот здесь. Вот она, мышца пошла. Мышца пошла. Теперь вот эту часть убирай. Вот эта мышца абсолютно другая. Мы ее убираем. Смотри. Давай так. А-О. А-О. Угу. Вот это не двигай. Еще ни разу не было, чтобы я не научила девочек, которые подключались ко мне в телефоне. Смотри. А когда ты делаешь, прищуриваешь, смотри, это глаз. Это работает вообще другая мышца. Почему у тебя она работает? Хорошо, пусть она у тебя... У многих мышцы, они как будто это одно целое. На самом деле, это ювелирная работа разделить в своей голове, какая мышца за что отвечает. Это глаза. Сейчас они могут быть ассоциироваться с этой мышцей, потому что ты прищурила. Но давай сделаем так. Смотри, ты как будто прищуриваешь с глазом, но вместе с щекой. Это для грубости. Вот, ты вот, вот видишь, ты подмигнула, да. Вот, хорошо, пусть будет губа, ладно. Теперь мы его сделали. О! Вместе с глазом, давай, вместе с глазом. Вот, вот, вместе с глазом. Только ты О не сделала. О, а мне не надо, чтобы рот ходил. Рот зафиксирован. О! Давай. Видишь, она ходит. Вот она, ходит. Теперь постарайся... Во-первых, поставить сюда пальчик. Ага, вот. Вот. Мышца ходит. Вот она, вот, вот, потихонечку. Ты... она у тебя вот здесь будет ходить. Потом, смотри, ты когда будешь делать, потренируйся перед зеркалом. Потому что, когда ты будешь делать, сначала ходят глаза. Если здесь залом происходит, мы держим пальчиком. Если здесь залом происходит или здесь, мы держим пальчиком. Мы ни в коем случае не занимаемся носогубками, давая глазам делать заломы. Нам не нужны новые морщины, окей? Поэтому ты ставишь как надо тебе пальчики. Самая большая ошибка у девочек, уже уши шевелятся, это очень хорошо, кстати. Это вот первый признак того, что у вас затылочная часть начинает работать. И это как раз-таки, чтобы уши тоже не обвисали, это потом понадобится. Смотрите, когда вы начинаете работать, первая ошибка, это не... Я всегда говорю, буква О, она вот такая. Она не вот такая. Я бы сказала тогда, ну, не знаю, там, плоская, лежачая буква О. Нет, нам нужна буква О не просто так, такая. То есть мы говорим А, открыли рот, А. Ага. О. Угу. О. Вот. Нет. Что это такое? А. Челюсть. Вот. А. Овальная у девочки, у нее буква О или нет? Овальная. Нет. Круглая. О. Ага. Вот она. Вот. Вот это твой, извиняюсь, рабочий рот. Как ты будешь это все делать? А. И губы ты зажимаешь вовнутрь. А? Да. А, то есть нам не надо делать... Поняла. Не надо. Это очень важно, потому что здесь дается напряжение. Когда напряжение создано, когда рот стоит правильно. И часто я включаю в своих марафонах девочек, и они мне делают это как... Нет, девочки, мы прячем губу за зубы, чтобы она была вот здесь все плотненько. Плотно было. Вот. Ага. А. Когда эта мышца не наработана, она начинает проваливаться вот здесь. И вот здесь, как это, малярные мешки они там называют или что? Я думаю, малярные мешки это от того, что тут, скорее всего, много жидкости, которая не выходит воды. Для этого мы делаем массаж, и для этого мы делаем лимфомассаж.
То есть мы будем лимфу так, чтобы она начала вот отсюда все выводить. Лимфа идет вот по каналам и сливается вот здесь. Поэтому если у кого-то малярные есть какие-то там проблемы, мешки или веки отекают, это все к массажам, которые мы делаем. Мы делаем изнутри массаж пальчиками, называется буквально массаж. Когда мы запускаем там все, у тебя вот здесь все просто так вот наливается. Знаешь, вот такой прям эффект. Ты не ходил на марафон, кстати? Ходил, и тебя до сих пор не получается делать? Одно я не могу. Вот смотри, ты перед зеркалом, когда будешь делать, да, ты перед зеркалом будешь делать, это очень важно найти эту мышцу, потому что когда она не получает нагрузку, потом начинает вот это вот как бы провисание вот здесь. И когда мы ее, видишь, она, вот она эта мышца, вот, она, эти яблочки наши делают красивыми. Эти яблочки потом вот за счет этой мышцы будут держаться. Мы ее подкачиваем, расслабляем здесь вот эти мышцы, которые не нужны. Ты очень красивая, у тебя все хорошо абсолютно. Просто с кропотливым трудом нужно потихонечку найти вот эту мышцу. И, а вы тоже ходили, не получается? Да вы что? Так, отлично, сейчас. Хорошо, спасибо тебе большое. Я тебя уже второй раз, видишь, поймала. Спасибо тебе большое. Давайте еще одну девочку, еще кого-нибудь одну. Отключайся. Смотрите, то есть, вот девочки, мы сейчас выходили, то есть, когда вы делаете, попробуйте вот это, ничего страшного, пусть это будет грубо. Ага. Грубо. Пока с губой, пока с глазом. Потом постепенно смотрите в зеркало и смотрите. Если вот эту мышцу только поднять наверх. Про улыбку я не договорила. Очень важно правильно улыбаться. Девочки, что мы делаем? Я раньше улыбалась вот так. У меня заломы были такие вот эти вот. И я не знала, что я неправильно делаю что-то. Я просто улыбалась вот так вот. Понимаете, да? Оскал. Если вы также улыбаетесь, вам нужно будет расслабить эту мышцу, научиться ее расслаблять. Мы делаем массаж изнутри так, что мы растягиваем вот эту мышцу, мы ее расслабляем. Далее эта мышца ушел гипертонус, она расслабилась. И представьте, что вы говорите на английском. Это были мои упражнения, это как раз-таки в курс мимика я собираюсь сделать, потому что на английском люди говорят вот так. Hey, how are you? Oh yeah, is it good? That's nice. Видите, у меня верхняя губа не поднимается, не двигается. То есть вот упражнение на дом. Делайте. Давайте приму еще. Мария, мейкап. Так, а где ваши запросы? А, вот. Эмочка, привет, любимая. Рада тебя видеть. Мария, мейкап. У нас сейчас была консультация с доктором Саймоном. Такая красота вообще. Давайте, ладно, Кристину примем. Итак, что мы делаем? Мы улыбаемся. Привет! Добрый вечер. Привет, здравствуйте. Привет! Ты пробовала делать скулу? Кстати, да, вот именно сейчас я этим и занималась. И как? Получается? Ну. Так, нет. Ты, что? Что-то, вот, смотри, чуть-чуть, мы веки освобождаем, они нам не нужны. Ты сейчас ширишь и верхнее, и нижнее веко, не то, что даже нижнее, а и верхнее, и нижнее. Нам это не надо, ты очень много делаешь нагрузки на глаза, где не надо. Так, поднимаешь, ты поднимаешь вообще вот эти вот мышцы, нам они не нужны, которые поднимаются. Парная мышца, да, вот у тебя, кстати, вот эта парная мышца, она называется, которая идет до глаз. Она поднимает верхнюю губу. И смотри, какая у тебя мимика. Ты вот так вот сделала. Вот тебе все, что нужно, тебе нужно постепенно разгрузить эту мышцу. Тебе нужно ее прям расслабить. Тебе нужно ее даже, знаешь, помассировать, делать массажи. Мы делаем массажи, мы делаем такие вот массажи носа, потому что нос тоже здесь как бы вовлечен. Мы вот делаем... Вот для тебя упражнение будет такое. Смотри. Если, не знаю, давай сделаем вот так. Угу. Сильно не напрягай. Мы ставим, если у нас заломы, девочки, вот в этом упражнении мы вот так вот ставим ладошки, и, пальчики, если у нас. И сейчас. Давай. Зафиксируем. Телефон. Как кролик, вот знаешь, как кролик, вот губой. Тебе нужно потянуть эту губу вниз за счет мышцы. Так, сейчас. Не за счет того, что я носом буду шевелить отдельно, а губой. Сейчас.
О, ура, у меня получилось. Круто, у кого-то получилось. Смотри, у тебя другая история. Мы вернемся к твоей скуловой мышце. У тебя другая история. Смотри, не надо прижимать сильно. Девочки, мы просто кладем пальцы, да. Вот это нажимать, вот это все, вот сейчас еще хуже сделать. Не надо, просто чуть-чуть. Старайся, знаешь, так как у тебя вот здесь уже образуется залом, чуть-чуть повыше поднять пальцы. Чтобы у тебя вот сюда, да, не было акцента. Поближе ко мне. Очень красивая девочка. Спасибо. Так, мы вот... Давай. Да, все пишут, что ты красивая. Смотри, берешь вот так, вот кладешь нежненько пальчики, нежненько. Ага. Дальше. И губу тяни вниз. Ага, хорошо тянется. Открой рот, расслабь уголки губ и тяни вниз. Ага, постарайся нижней челюстью и губой не работать. Ага. Только верхний. Вот. Вот это твое упражнение. Тебе да, нужно... чувствую внутренние да. вот эти вот тебе нужно, ткани. Тебе нужно вот это упражнение делать, потому что твоя вот эта парная мышца, которая поднимает верхнюю часть губы, она вот идет сюда. Она когда сильно напряжена, или когда или она, наоборот, когда, допустим, не прокачана, она вот делает этот треугольник. Вот. И ты, соответственно, над ней работаешь, расслабляешь ее и постарайся поработать с мимикой. Смотри, ты такую сделал вот это вот, ну что это такое? Вот когда ты сказал, ну да, забудь про эту мимику, лучше скажи... Это, наверное, лучше... самое сложное. Вот да? смотри, лучше, знаешь, другую придумай себе, типа... Лучше уголки наверх, чем вниз. Девочки, забудьте про то, что мы что-то вниз тянем. Это вообще не наша история, забудьте про это. Я раньше делала вот так. Смотрите, я такая делала. Вот так. У меня просто была привычка жуткая. Эмоция. Да, эмоция. Знаешь, я когда даю интервью, допустим, я говорила, и у меня такое ощущение, что мне сейчас слюна потечет. Я так... И я смотрела свое интервью, думаю, боже, что это такое? Когда, да ты говоришь, когда ты говоришь очень много, долго, ты не контролируешь себя. Поэтому очень важно здесь начать, это потом автоматом будет. Это когда ты вот едешь на машине, первый раз, что я нажимаю, куда я еду, поворотник, это, знаешь, а потом ты на автомате все это делаешь. Здесь будет такой же автомат, просто очень важно правильно подключить мозг. Здесь работает мозг. Вот здесь это очень важная история, когда работает мозг, твоя мимика подвязана с мозгом. Вот, о, поэтому давай попробуем. Нет, опять пошли. Ну куда глаза? У меня глаза, да, почему-то они хотят. Да. А потому что ты не сильно напрягаешь рот, не стесняйся. И заверни губу вовнутрь. Хорошо, тогда подойди поближе. У тебя засвечивает свет, я плохо вижу сверху. Ты можешь, знаешь, как сделать, дорогая, смотри, ты можешь сделать тогда на одну сторону так. Нет. Поймала? Вот она. А теперь. Вот. Пусть с глазом пока. Пусть потом это все уйдет. Ты поняла, да? Вот она. Ты поймала эту мышцу. Супер, молодец, вот, молодец, браво! Мини-достижение. Да, очень хорошо. И вот это делай, кролика делай, потом, да, кролик вот этот, ну смотри, вот это ничего не двигается, а, расслаблено, ага, вот. Пока тяжело дается, но, конечно, все приходит. Это ювелирная работа, девочки. Это не просто так. Это шея – это самое простое из всего. Скулы, когда мы делаем, это самое сложное, потому что скулы – это ювелирная работа. Здесь мозг... Что такое шея? Поднял, Да, Виктория, мне больше всех понравилось. Да, здесь как бы грубые движения. А это ювелирные движения, ювелирная работа, поэтому здесь сложнее. Да, щепетильно. Да. Мне больше всех очень нравится ваше упражнение подбородок в потолок и язык потолку показывать. Да. Я попробовала, и прям у меня... Это вот здесь начинает болеть. Это очень крутое упражнение, которое поможет вам иметь вот эту букву «Г». Да, не иметь повторного. У меня от природы маленькая вот этот вот участок, маленький.
И вот это упражнение я на себе прочувствовала прям конкретно. Кстати, у кого маленькое вот это вот расстояние, ну, не такое... Да, это нужно просто вытянуть, вытянуть это все. На самом деле, да, вот здесь... это упражнение это прям работает. Идеальное. Это работает, работает. Так, набрыли. А, все, спасибо тебе, ты красивая, очень. Спасибо, спасибо тебе большое. Очень взаимно, с праздником, не болейте. Спасибо. Можно спасибо. Селфи? Давай, конечно. Давай. Да, на, убрать этот, подожди, постой-ка, я уберу у тебя буквы, чтобы... Как убрать буквы? А, вот, получилось. А, слова эти, штуки? Все, да. Комментарии? Да. Все, я сделала. Сейчас, еще разочек буквально. Давай. Прошу прощения. Есть? Ничего страшного. Есть? Есть. Спасибо большое за прямой эфир. Удачи, с праздником. Живите, живите здоровыми. Спасибо, спасибо. Спасибо, дорогая. Так, теперь что еще могу вам показать интересненького? Так. Про пигментацию я рассказала, мы уже с доктором поговорили, он нам даст. Thank you so much, thanks a lot, thanks, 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 thanks. Okay, let's do one more live together. Тут парень какой-то висит, давайте подключим. По-моему, он хочет в эфир. Я не знаю, русский, не русский. Висит прям, я не знаю, в запросе в первых рядах уже очень давно. Так, что, скинул меня или что? Я не поняла. А, unable to join. Окей, unable to join. Сейчас. Окей, let's add another one. Привет! Привет! Как тебя зовут? Ирина. Ирина. Смотри, Ирина, у тебя... Тебе сколько лет? Ты вообще 18 или сколько? 25 уже. 25, да? Ты такая прям юная. У тебя очень яркая мимика. Очень яркий рот. То есть ты как бы улыбаешься так, что прям, ну, классно, здорово, и такая улыбка, да, но очень много будет натяжения работы на мышцы вот с твоей улыбкой. Я как раз сейчас собираюсь прописать курс мимика, и есть люди, которые, они улыбаются, вот знаешь, это классно, это здорово, потому что ты живая, ты яркая, но когда улыбаешься и напрягаешь во весь рот, что потом у нас начнется вот здесь вот такие прям серьезные, сложные. Но мы же сейчас не думаем только о том, как сейчас 20-25 лет, да, то есть и в 30, и в 40, чтобы было все красиво. Очень важно здесь, скажем так, подрасслабить чуть-чуть историю нашу, да. Вот, тебе нужно поработать тоже над улыбкой. У тебя красивое лицо, у тебя вообще нет никаких проблем. Просто поработать над улыбкой. Мы вот как раз сейчас на тебе и потренируемся улыбаться. Вот смотри, ты сжимаешь, и это у нас есть такое упражнение, называется на скулах, называется сволочной суслик. Смотри, это упражнение как раз-таки вот и то, что люди не могут сделать, а на самом деле у тебя оно очень выражено. Что такое сволочной суслик? Это значит, смотри, мы делаем вот таким образом. Мы улыбаемся вот так, ты пока ничего не делай. Мы улыбаемся сначала, прижимаем губы так, и потом обратно. То есть мы это сволочной суслик. Здесь как раз-таки гипернапряжение, но это очень хорошо помогает нам разогреть эти мышцы. А тебе нужно убрать сволочного суслика, когда, ну, по ощущениям, да? То есть тебе нужно расправить уголки губ наверх и постараться улыбаться таким образом, чтобы... Чтобы расслабить вот эти мышцы. Да, да, да. Это работа с мозгом. Это будет потихонечку, понимаешь, да, новая привычка. Новая привычка. Это как бы мозг-то привык, он уже дает тебе раз-раз. Новая привычка. Поэтому постарайся вот сейчас попробовать реально с ощущениями, как будто ты хочешь просто подрастянуть. Подожди. Видишь, какие-то быстрые движения. Не надо. Да. Мы делаем нежно, медленно, губочки наверх.
Вот, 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 вот. Подожди, стой, убери ручки, сделай. Смотри, есть такое напряжение у тебя. Постарайся не напрягать эти мышцы. Здесь очень много, здесь 7 мышц, которые вот как раз прикреплены к нашему, к мышце вот здесь, губ. Нам нужно отключить вот эту часть и включить вот эти скуловые. Давай такую милую улыбку, вот, милую. У тебя здесь напрягается. Видишь, напрягается? И губочки напрягаются. Ага. А теперь приподними щечки. Угу. Угу. Вот, нежная. У тебя надо начинать очень, очень гипер хорошая мимика у тебя. Такая яркая, быстрая, знаешь? Да, да, да. Поэтому здесь очень важно, это как быстро говорить. У меня я... Вы бы знали, как я раньше говорила. Ужас просто, меня никто не понимал. Но для того, чтобы перенаучиться, это нужно своему мозгу дать команду, что я не использую таких движений на лице, я не говорю быстро, а люди, которые говорят быстро, они боятся психологически, что их не услышат. И им кажется, когда они медленнее говорят, или, то есть здесь какая-то подключена эмоция и мышца к твоему, вот этому, к этой мимике. То есть, я не знаю, как ты говоришь, быстро говоришь, нет, ну-ка, поговори с нами. Говорю с вами. Расскажи о себе вообще, где ты живешь, сколько тебе лет? Мне 25, я из Украины, я живу в городе Ивано-Франковск, занимаюсь актерским мастерством, пою. Отлично, смотри, вот то, что ты занимаешься актерским, это как раз тебе пригодится. Каждый актер на каждую роль репетирует новую мимику. Если это прям актер, понимаешь? И да. Мимика, ты должна ее управлять. Это как рояль, это как, знаешь, 7 октав. Да. Да. То есть, а ты на одной октаве привыкла играть там 2-3 нотами. Нужно обязательно расширить свои октавы. Ты можешь вернуться всегда к этой мимике. Она у тебя никуда не денется, она у тебя останется. Соответственно, меня зовут так-то, я та-та-та-та, ты делаешь акценты вот так вот, и, понимаешь, это тоже должно уйти, как, знаешь, меня зовут так-то, и я делаю то-то. То есть это такая тоже работа, мы когда, я когда училась, тоже очень сразу видно и слышно, когда человек делает акцент, приседает, это называется приседание. Поэтому постарайся, когда ты будешь говорить что-то о себе, как будто выправить 3-4 фразы в одну такую линию длинную. Угу. Вот. И это тебе тоже очень поможет. Девочки, кто приседает в разговорах, это называется приседай. У меня очень крутой педагог по технике речи, очень крутой. У меня 2 было крутейших педагога, которые научили меня правильно расставлять акценты, чтобы твоя речь как будто бы лилась. То есть это не, это тоже ювелирная работа, которая подвязана от речи к мимике. Это очень взаимосвязано. Здесь как бы все идет вместе. Поэтому ты когда будешь улыбаться, попробуй это делать меньше, менее эмоционально. И, соответственно, сначала начинать, да, вот сначала, это для начала. Просто начинаешь тупо. Угу. А потом ты уже начнешь смеяться, улыбаться, твоя улыбка никуда не денется, но просто здесь не будет задействовано то, что тебе даст очень большое гипернапряжение. Ты очень красивая, ты невероятно интересная, у тебя такая, знаешь, интересная как бы внешность, и эмоционально ты очень харизматичная, это видно. Но если ты не разгрузишь, вот это все у тебя будет здесь потом в огромном количестве морщин, имей в виду. Просто нужно подкачать вот эту скуловую, пробовать? Ну, да, да, давно пробую уже. Смотри, ты уже давно пробуешь, у тебя аж вниз вот так вот уходит. Понимаешь? Это ни в коем случае не... Ну, ты понимаешь, да, я не хочу да. как бы твою мимику ни в коем случае как-то там, не знаю, там обидеть или что-то. Просто тебе показываю, какие мышцы двигаются. Когда с тобой работает специалист, то он тебе может это подсказать, потому что сам, да. сами мы это не видим. А когда специалист с тобой работает, он тебе дает акцент, и ты такой, о, точно. И это до полугода иногда работает. Но иногда это в таких сложных ситуациях. Поэтому, если тебе будет интересно, берешь, делаешь следующее, домашнее задание. Включаешь перед собой компьютер. Или, допустим, не знаю, где угодно, камеру. Но так, чтобы ты себя особо не видела. Ты включила камеру и села с своей подружкой разговаривать на телефоне. Ага.
эмоционально. Да, да, мы были там, да, о, да, это кто-то сказал. То есть у тебя все эмоции вылезут. И вот это здесь да, ты увидишь, как по-настоящему ты используешь свою мимику. И вот здесь ты начнешь ее отшлифовывать. Окей? Да, да. Окей. Да. Ну все, спасибо тебе огромное, преогромное. Целую. И тебе спасибо, спасибо, девочки. Так, кто-то там, какие-то там вонючки у нас в комментариях прослеживаются. Видимо, захожие, прихожие. Ребят, кто будет вонять, вот кому неинтересно, выйдите отсюда. Вообще вас, ну, никто не держит. Вот вам чего здесь нужно? Скажите, пожалуйста, что вам нужно здесь, интересно. Выйдите, не мешайте, не портите воздух, ладно? Чего еще примем? Или я пошла уже? Отпустите меня. Вам интересно? Скажите, вы чему-то научились вот за этот... Уже час прошел практически. Кстати, эфир не отключился. Я думала, что он выключится. Вам интересно? Вы научились чему-то? У вас что-то новенькое отложилось сегодня? За вот те наши работы, которые мы провели сейчас. Потому что это ювелирная работа, это сложная работа. И когда мне позвонила Маница, моя подруга, она сказала, Вика, она говорит, я посмотрела, ты разговариваешь так, у тебя рот не шевелится. Такое ощущение, что ты, что у тебя как бы, что тебе сложно, что у тебя, не знаю, здесь все не двигается. И она говорит, как, типа, ну, как бы, посмотри на себя, это выглядит неестественно. И когда я увидела, это когда Маница мне это сказала, я говорю, Маница, это самый лучший комплимент, потому что я работала над этим так долго, и что у меня уже на автомате это стало появляться, да, и для меня это прям большущий комплимент. Почему? Потому что с моей гиперэмоциональностью, с моей скоростью речи, которая была, это был просто... это годы работы были, девочки, годы работы, и я себе разные ассоциации вызывала, и отключишь одну привычку, кстати, запомните одну вещь, отключишь одну привычку, появляется другая, отключишь другую, появляется третья, отключишь третью, может вернуться предыдущая, то есть мозг сопротивляется, он, и поэтому я говорю, до полугода работы может занять. И потом я уже себе сказала, что-то там я себе сказала, что-то сработало в итоге, и очень помогла ассоциация, как говорить на английском. Надо не шевелить, то есть минимально шевелить. Повторю еще раз, смотрите, как на английском говорят люди. Давайте сравним русскую речь и английскую. Привет, как дела? Ой, а что делала, где была? Да? Hey, how are you? Where have you been? What have you done? Смотрите на губ, на губы мои. Да? Привет, как дела? Где была, что делала? То есть какие только движения не происходят губами. На английском. Hey, how are you? Where have you been? What have you done? What you been doing to? What have you been up to? То есть у меня чуть-чуть только смыкаются губы. И так как я говорю на английском, то есть у меня была ассоциация. Ассоциация была на английском, меньше использовать, то есть русский перенести на английский манер. Это сложно сделать, потому что у нас, мы как учились буквы говорить, у нас рот вот так вот ходит, мы когда разговариваем, у нас так все шевелится. Но на самом деле это дает, опять же, вот этот тон, то гипертонус на вот эти, на различные части мышц, которые нам не нужно использовать просто так на самом-то деле. И поэтому разница большая, когда ты говоришь уже с ассоциацией. Когда ты не знаешь язык, наверное, сложнее, потому что с чем ассоциировать? Здесь, наверное, важно ассоциировать. Лоб, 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 пишет лоб. Окей. У кого вот здесь вот такая складка, я практически не пользуюсь, только когда на солнце, мы ставим вот сюда пальчики, прижимаем и делаем вот эту морщину. Вот наше упражнение для тех, у кого есть межбровка. Ставим пальчики сейчас вместе все. Только с пальчиками, да, чтобы у нас мы как бы пальчиками даем сопротивление. То есть она у нас двигается, у меня она есть. Если ты мне со мной будешь там, ты понимаешь, да, вот разговаривать. Соответственно, она у меня есть. Это кто-то писал ботокс, акол. Не акол, да ботокс. Ребят, сейчас слово. Я бы сказала, ну ботокс есть ботокс. Ботокс не люблю. Итак, мы ставим вот так пальчики и начинаем делать вот это упражнение. Вот.
Если здесь уже она вот заложена, совсем прям заложена, то здесь нужно массировать, здесь нужно, наоборот, делать такие массажные движения. Это когда мы ставим два пальчика между бровей, мы оттягиваем это место, и, соответственно, мы массируем эту мышцу. Мы ее расслабляем. Овал лица. Улыбнись, который раз, хорошо, улыбаюсь, хорошо. Овал лица. Овал лица – это вот наше упражнение, плюс массаж, который я вам говорила, рассказывала. У меня был курс, называется все время забывают слово «шлем», сухожильный шлем. То есть мы, а, запускаем лимфу, и, б, начинаем делать такие упражнения. То есть, смотрите, вот здесь еще идет мышца крепления. Дальше это тоже сухожилие. И нам очень важно, вот залом, где ухо, как раз таки овал, нам очень важно вот эту часть от уха, вот где ухо прикреплено, потихонечку, как будто, знаете, вот представьте, что это глина, и вам нужно слепить. И вот что вы делаете? Вот такая у вас там полосочка, вы прям почувствуете, где от уха там есть такая вот ткань. Вы берете эту ткань и пальчиком начинаете ее как будто отодвигать. Вы хотите ее отодвинуть. И вы вот так за ушком ставите пальчик, и отодвигаете ее от уха в сторону затылка, от уха в сторону макушки, от уха в сторону сюда, да, в сторону верхней части, в сторону потолка. И вот таким образом нажимаете, так причем хорошенечко нажимаете. Опа, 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 опа. То есть мы уши начинаем отклеивать, так же, как и брови. Кстати, очень крутое тоже упражнение. Мы роняем голову под собственным, под весом собственной головы. То есть мы не вот так сидим, делаем, ни в коем случае. Мы роняем голову на пальцы и потихонечку миллиметровыми движениями чувствуем, как у нас она начинает скользить сквозь пальчики. И вот таким образом наши бровки начинают проминаться. Если у вас сильно морщится лоб, можно это сделать пальцем, ручками, прикладывая полностью к колбу, чтобы не заламывалось ничего. И потихонечку вот таким образом делаем такие движения. У вас брови взлетят моментально. Вы прям посмотрите. Тоже ювелирная работа. Почему все любят шею? Мой курс шеи. Потому что шея — это такие грубые движения. Пришел, прокачал, сделал. Все красиво, ушел. Результат нереальный. Уши будет больно. И это мы еще с вами даже не отрывали уши. Это просто мы с вами их начинаем отклеивать, скажем так. Еще делаем уши, отрываем. Так, дальше давайте почитаю ваши комментарии. Показали про носогубки. Да, я сказала, носогубки — это вот эта парная мышца, ее надо подкачивать. Да, если, значит, мы на девочке это показывали. Тот, кто не успел посмотреть, зайдет и посмотрит. Давайте еще на... Еще на носогубки дам одно вам упражнение. Давайте выключим этот эфир и перезайдем. Не дай бог, чтобы он не сохранился, потому что я хочу, чтобы консультацию с Саймоном увидели все. Окей? Сейчас я перезайду.